Желаю вашему дому света и благополучия. Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Таз – символическое местоположение плодовитости. На самом деле речь идет о малом тазе, нижней части собственно таза, на уровне которого находится прямая кишка и органы мочеполовой системы. В странах Средиземноморского бассейна женщины с широким тазом считаются плодовитыми. Однако специалисты в области анатомии констатируют, что у женщин с широким тазом относительно слабо развиты мускулы матки. Одно, без сомнения, объясняет другое, разве что, если вы ищете идеальную мать. Выбирайте предмет для своих мимолетных увлечений на основании широты ее таза. Поставьте лайк, если больше узнали про таз. Завтра расскажу про талию и что она символизирует. Всех благ, дорогой зритель, знаем о человеке все.